Давид Папуашвили. Сыновья Дункана. Малькольм Тимур Чичинадзе, Дональд Бейн, Давид Яшвили. Полководцы Дункана. Макбет Заза Папуашвили. Банко Ливан Берикашвили. Макдуф Малхаск Привишвили. Ленокс Давид Уплисашвили. Рос Сосо Лагидзе. Энгус Гурам Галублишвили. Флианс сын Банка, Давид Яшвили. Леди Макбет Нина Касрадзе. Первая ведьма Гурам Сагарадзе, вторая ведьма Джемал Гаганидзе, третья ведьма Георгий Гигичкори, слуга Макбета Иракли Кавсадзе. Бывал ли день ужасней и славней? Кто установит грань между добром и злом? А это что за дикие сохшие создания? Вы люди или духи? Кто вы? Да славится Макбет, Гламисский Тан. Да славится Макбет, Кавдорский Тан. Да славится Макбет, король грядущий. Макбет, ты вздрогнул? Славься, Банко! Славься, славься, славься! Ты ниже, чем Макбет, но и выше! Несчастней сам, зато счастливей! Ты не король, но королей родишь! Ты королей родишь! Стойте, Вещуня! Вы еще не все сказали. Я, конечно, Гламис, раз отец мой умер. Но я не Кавдор, ибо Тан Кавдорский живет и здравствует. А стать шавранским королем мне вряд ли легче, чем Кавдором. Откуда же вы подчеркнули мысли столь нелепые? К чему вы в выжженной степи остановили нас? Отвечайте! Да где ж они? Куда исчезли? А жаль. Да вправду ли, мы их с тобой видали? В потомстве по смерти ты король. А ты при жизни. Равно, как и Кавдорский Тан, не так ли? Да вроде так. Но кто это идет? Макбет, король был счастлив получить весть о твоей победе. Дункан узнал, как ты прорвал ряды норвежцев. Монарх тебя благодарит и через нас зовет к себе. Залог он мне велел отныне Кавдорским Таном поздравить. Он твой. Уже сам черт правдив порою. Но Кавдор жив. Зачем в чужое платье меня рядить? Предатель жив, но тяготеет приговор над ним. Из жизни он расстанется. Кавдор тайно помогал бунтовщику. Сознался в этом сам. Я Тан Гламисский. Отныне Тан Кавдорский. Затем король. Но уверишь ты, что трон твои потомки займут, раз те, кто Кавдором меня назвали, им предрекли венец? Не возжелай престола, Макбет. Уже сбылось одно из предвещаний. Пролог. В драме монаршей власти.
Казнен ли Кавдор? Да, государь. Приказ мой выполнен. Как жаль, что помыслы чужие. Мы не читаем на их лицах. Как я любил его. Мама, нет, отец! Славься, мой кузен, на мне еще лежит неблагодарность. Такое ты совершил, что я скажу одно: любое воздаяние безмерно ниже, чем твои деяния. Наш долг снискать любовь и честь у государя. Благодарю. Я постараюсь, чтобы ты расцвел, как крепкий плод, и буду возвышать тебя и далее. Ты прав, мой добрый Банко. В нем отваги столько, что похвала ему для уст моих, услада. Мой благородный Банко, ты нам не меньше послужил. Дай-ка мне к сердцу тебя прижать. Коль я созрею в нем, за вами жатва. Сыны мои, я так полон счастья, что даже плачу. Дети, братья, знайте, что призван нам наследовать отныне мой первенец, Малькольм. Чемс упрос вас. Блистули. И доверьте до полева, когда мы оба. Принц Малькольм, вот она преграда мне. Иль пасть, иль сокрушить ее мне надо. О, звезды, не струйте света во мрак бездонный замыслов Макбета. Померкни взор мой, раз тебя страшит то, что рука любой ценой свершит. Любовь моя. Любовь моя. Моя любимая супруга. Мой любимый супруг. Я повстречал Вещуни в день своего величия. И убедился, что их познание и предопределение выше человеческих сил. Я воспылал желанием их расспросить подробнее, но ведьмы, исчезнув, превратились в воздух. Опомниться я не успел, как предсказание сбылось, и посланцы короля уже явились меня поздравить с кавдорским танцем. Макбет! К тому же должен я признаться, что вещи и сестрицы мне посулили королевский трон, сказав: «Да славится Макбет, король грядущий!» Я почел долгом известить тебя об этом, дабы обрадовать будущей славой и почетом. Запечатлей все это в сердце, а пока прощай. Да, гламистый Кавдор, и станешь тем, что тебе предсказано. Отныне я буду жить надеждой. Все ж боюсь, что тебе, кто от природы добр, кратчайший путь не выбрать. Стремишься ты к величию, но брезгуешь его слугой злодейства. Ты хочешь быть в чести, оставаясь чистым?
Ты слышишь зов? Сверши, и все твое. Но страх в тебе сильнее желания свершать. Спеши сюда, супруг мой. Я в уши волью тебе свой дух. Языком смету преграды на пути к короне, которую тебя уже венчали. Великий Гламис, победный Кавдор. Король, была я над бессветной жизнью, твоим письмом вознесена, и ныне лишь будущим живу. А завтра слава возрастет еще твоя. Любовь моя, Дункан приедет нынче к ночи. И так приедет к ночи. А когда уедет? Завтра поутру. Вовек не будет утра для такого завтра. Мой Тан, лицом ты схож со страшной книгой. А книгу прочитать легко. Ты должен всех обмануть, желая стать как все. Придать любезность взором, жестом, речи. Невинным выглядеть и быть змеей под невинностью. Прими радушно гостя и положись всецело на меня в великом деле, чтобы отныне насладиться властью и венцом. Все дни и ночи мы могли потом. А сейчас ступай. Будь ликом ясен. Кто мрачен, тот тем кажется опасен. А прочее я на себя беру. Какая тишина. Какая красота вокруг. Здесь даже воздух нежит наши чувства. Как легок он и ласков. Приветствую вас, господа. Вот и хозяйка наша. Любовь, пусть даже в тягость нам она, мы с благодарным чувством принимаем. Итак, благодарите нас и Бога за тяготы и труд. Ведь сказано, чем больше трудишься, тем больше любишь. Услуги наши ничто в сравнении с той великой честью, которую удостоил нас монарх, войдя в наш дом. За милости былые и новые, мы с супругом будем вечно Бога молить о вас. Король здесь пребывает. Я обязан как родственник и подданный его защитой быть ему, и как хозяин путь преградить убийце, а не нож на гостя заносить. Если же Дункан здесь обретет покой свой вечный, то где же я, в каком миру проснусь? Не отрекайся. Будь верен клятве. Я кормила грудью и знаю,
Сладко обнимать младенца. Но поклянись я так, как ты, я из его беззубых десен сосец бы вырвала и голову бы ему разбила. Чем скорее перейдешь ты эту грань, тем более человеком будешь. А если проиграем? Вдруг не выйдет. Проиграем? Что не выйдет? Лишь стой, как меч ты, и выйдет все. И два Дункан уснет. Я подпою вином обоих слуг его. Когда же их огруши и тела двум трупам подобит свинский сон, мы с королем поступим, как захотим, свалив на пьяных слуг ответственность за преступление. Должна творить твоя неукротимая природа одних мужей. Кто сможет усомниться в виновности уснувших слуг, чьи руки мы кровью вымажем, которые обогрены их кинжалы? Да. Нам все поверят. Тем более, что мы поднимем горький плач над мертвым телом. Я решение принял. Напрягся и готов на страшный шаг. Идем к гостям и будем веселиться. Пусть ложь сердец прикроет ложью наши лица. Кулисм закроба. Я все исполнил. Чем? Супруг мой. Ты шум слыхала? Нет. Только крик совы. С кем говорил ты там? Я? Когда? Сейчас. За дверью. Кто в соседней спальне? Там принцы. Увы, прискорбный вид. Молитвы я алкал, но комом в горле аминь застряла. О делах подобных не размышляй, то сойдешь с ума. Казалось мне, разнесся вопль. Не спите. Макбет зарезал сон. Невинный сон, распутывающий клубок забот. Сон, бальзам больной души. О чем ты, Маглит? Повсюду несся вопль. Не спите, зарезал глами сон. Не будет Кавдор отныне спать. Макбет не будет спать. Не будет ему сна. Сна лекаря недугов. Да кто ж там мог кричать? Мой там достойный. Не позволяй всем этим бредням твой дух расслабить.
Смой с рук своих улику. Пятна крови. Снеси клинки назад. И спящих с лук испачкай кровью. Нет, не могу. Содеянное мне не то, что видеть, даже вспомнить страшно. Какой ты слабодушный. Спящий покойник лишь детям страшный. Если труп в крови, я ее слугам вызолочу лица, чтоб зло на них читалось. Руки у меня того же цвета, что твои. Но, к счастью, не столь же бледно сердце. Стук в ворота. Скорее в спальню. Скорее, скорее. Умри я час назад, я был бы счастлив, ибо теперь все стало прахом в этом бренном мире для меня. Но что случилось тут? Как вы еще не знаете, иссох ключ ваших дней, источник вашей крови, убит ваш царственный родитель. Кем? Как видно теми, кто при нем был ночью. Кровь покрывала лица их и руки. И мы нашли у них под головами кинжалы неотертые. Как я жалею, что разъярясь их заколол. Зачем? Зачем ты это сделал? По какому праву? Скажи мне! Кто разом может быть горячий, трезв, взбешен и сдержан? Никто! Магда! Видно, ум отстал от пыла моей любви. Дункан лежал пред нами весь в крови. В алый цвет себя окрасив, спали убийцы у дверей. Кто же, в чьем сердце есть любовь и смелость, сумел бы совладать с собой и делом любовь не доказать? Я так и поступил. Как не кончится. За жертвы жертва тянется. Победе грош цена, коль не дает нам радости. Милей судьбой с убитым поменяться, чем страхом убив его терзаться. Банко. Что поделаешь, мой Банка? Кто ступит на дорожку власти и пойдет стезею зла, тот обречен шагать по ней. Назад дороги нет. В
Чудные вещи на свете происходят. Тело бедного Дункана Макбет оплакивал так горько, потому что сразу понял, что его предали сыновья родные. Так и было. И вот теперь еще одно несчастье. Та же участь постигла Банка. Ночью тут же у дворца его прирезал кровный сын и скрылся. Впрочем, Банка, ты сам во всем повинен. Зачем было таскать повсюду сына? О, что за зверство убивать собственных отцов? Но попадись они в руки Макбету, он их не пощадит. Тихо, тихо. Моим словам не удивляйся. Прошу вас, лорды, рад вас видеть у себя. Усаживайтесь сами, нам вы все желанны. Спасибо, государь. Меж вас я сяду как хозяин скромный. Пускай хозяйка нас в добрый час приветом подарит. С удовольствием. А за меня прошу вас, государь, приветствовать друзей сердечным словом. Тебя они благодарят всем сердцем, хоть скромно и молчат. Ну, веселей, друзья, и выпьем круговую. Но пир приятнее нам был бы, если б его делил и Банка с нами. Он обещал быть здесь, и вот подвел. Лишь бы вернулся с миром. Не буду в гневе я на него. Кто это посмел? Отвечайте, кто? Кто? В чем дело, государь? Трясешь кровавыми кудрями, ты напрасно, тебе меня не уличить. Идемте, лорды, государю худо. Нет, нет, друзья, сидите. У него такое с детства. Недолгие приступы. Внимание ваше его лишь зазлит. И ты, мужчина. И не робкий, но я смотрю на то, пред чем сомлел бы даже дьявол. Что за бредни? Твой страх тебе намалевал картину немыслимую, как кинжал, поведший тебя к Дункану. Так дрожать, изображая ужас, пристало только детям зимой у камелька под бабушкиной сказки. Стыдись, оставь гримасы. Смотри сюда, вглядись, не видишь? Ну, что ты скажешь? Раз ты кивнуть не мог, заговори. Уже ли тех, кто погребен, могилы шлют обратно? Чего ты хочешь от меня? Ответь! Нет, нет, ты помешался от страха своего. Богом клянусь, он был здесь. Как тебе не стыдно?
Кровь лили в былые времена. Но объясните мне, где видано, чтобы покойник вставал из гроба, с трона нас сгоняя? А это пострашнее самого убийства. Мой государь, вас гости ждут. Совет твой добр. Друзья, простите. Не удивляйтесь моему недугу. С детства это у меня. Порой я забываюсь и не владею собой. Домашние мои привыкли к этому и не боятся за меня. Но вы своим недомоганием странным расстроили наш пир веселый. Разве такое может, словно туча летом, пройти бесследно? Налейте мне. Я выпью за здоровье всех гостей. За здравие ваше. А также банка друга нашего. Мне больно, что опаздывает он. Опять ты здесь. Сгинь. Скройся с глаз. Не смотри на меня. Вернись обратно. Недуг все более им овладевает. Прошу вас, лорды, разойтись. Спокойной ночи всем. Доброй ночи и здоровья, его величеству. Дай вам Бог того же, друзья мои. Он алчит крови, ибо кровь рождает кровь. Вот так убрался. Я снова в человека превратился. Который час? Ночь с утром, спорят между собой. Макдуф на пире не был. Что скажешь ты на этот счет? Он приглашал его? Нет еще, но скоро приглашу. Дурные вести слышу я о нем. Во всех домах подкуплено прислуга мною. Я знаю, кто чем дышит. Завтра же отправлюсь к вещим сестрам. Пусть больше скажут, будь что будет. Хоть бы наихудшее. Я все узнаю. Я так уже увяз в кровавой тине, что легче будет мне вперед шагать, чем по трясине возвращаться вспять. Спроси, задай вопрос, ответ дадим. Не лучше ли призвать сюда нам духов злых? Злых духов? Их души мы в себя вселить должны. После лишь дадим тебе ответ. Но знай, будь осторожен, чтобы не натворить беды. Я согласен. Призовите их. Сперва мы зелье наше и запьем хоть по глотку. Для дела нужно так.
Явитесь нам. Мы ждем вас. Старший, младший, в свой черед явитесь Макбету и вновь исчезните. Первый уже здесь, спрашивай! Скажи, безвестный. Это ни к чему. Я мысль твою прочел. Внимай мне, Макбет, страшись Макдуфа. Файвский там опасен для головы твоей. Я ухожу. Мои сомнения он во мне затронул. Скажи еще. Он глух к твоим приказам. Ушел уже. Макбет, Макбет. Но вот другой, тот будет посильнее. Я весь внимание. Лей кровь и попирай людской закон, Макбет, для тех, кто женщиной рожден, неуязвим. Живи, Макдуф. Ты мне теперь не страшен. Но нет, для уверенности вящей я жизнь твою укорочу. Испытывать судьбу опасно. Макбет. Будь смел, как лев. Не бойся ни заговора, ни возмущения. Макбет не сокрушим, пока Бернамский лес на Дунсинанский холм деревья не пошлет. Отлично. Тому не быть. Стволы не сдвинуть с места никому. Их не наймешь, как войско. Ликуй, Макбет, в сиянии венца, пока Бернамский лес не двинется на Дунсинан. Уже подходит войско англичан. Малькольм, Макдуф и дядя принца Сивард ведут его, пылая кровавой местью. Народ победы жаждет так. Друзья, подходит день, когда мы вновь свой кров обезопасим. Пусть воины ветви несут над собой. Пусть воины с деревьев ветви над собой несут, чтоб с толку разведчиков сбивать. Мы все исполним. По слухам, отсидеться в Дунсинане решил самоуверенный тиран. Да, Дунсинан его последний козырь. Ведь от него и малый, и великий бегут. А те, кто с ним еще остался, прислуживают лишь за страх. Почему кричали? Скончалась королева, государь. Чтоб умереть ей хоть на сутки позже, не до печали мне сегодня. Ты для чего пришел? Болтать короче? Мой государь, я должен доложить о том, что видел, а как сказать, не знаю. Как хочешь. Стоял я вон на том холме и на Бернам смотрел, как вдруг заметил, что он на меня пошел. Лжешь, холоп несчастный. Да навлеку ваш гнев я, если лгу. Взгляните сами, лес идет на нас. Дайцрах!
Так он пошел. Он все-таки пошел. Бес лгал мне, говорят, и невредим, пока на Дунсинан-Бернамский лес не идет. И вот он двинулся на нас. Вели меня в обман, вещуньи, хотя ведь правы оказались. Постыл мне свет дневной, пусть рушится весь мир вслед за мной. Бой, ветер, злобствуй, буря, бей набат! Смерть я в доспехах встречу, как солдат. Меня страшитесь, и хоть я обречен, но драться должен. Где же тот, кто не был женщиной, рожден на свет? Макдов, ты меж людей единственный, с кем встречи я избегал. Уйди! Кровью твоей семьи и так уже отягощен мой дух. Тебе мой меч ответит. А у меня нет слов, чтобы высказать тебе, как ты мне мерзок. Брось напрасный труд. Скорее ты неуловимый воздух сразишь мечом, чем нанесешь мне рану. Я духами заклят. Не повредит мне тот, кто женщиной рожден. Забудь заклятие. Пусть дьявол, чьим слугой ты был до ныне, тебе шепнет, что вырезан до срока ножом из чрева матери Макдув. Будь проклят, это молвивший язык. Им сломлена моя мужская доблесть. Не верю больше я коварным бесам, умеющим двусмысленно вселять правдивым словом ложную надежду. С тобой не бьюсь. Тогда сдавайся, трус. Живи и будь посмешищем всеобщим. Как редкое чудовище посадим тебя мы в клетку. И повесим надпись. Смотрите, вот тиран кровавый. Нет, я не сдамся. Не стану я лобзать Малькольма ноги, чтоб чернь меня с проклятием травила. Хотя Бернам пошел на Дунсинан, хоть ты мой враг не женщиной рожден, до смерти я свой бранный щит не брошу.